Смотрим такой общий расклад, кто стучится в вашу дверь. Давайте посмотрим. Итак, смотрим. Так, здесь, смотрите, по карте крысы, значит, у вас либо была с кем-то ссора, да, недопонимание, конфликт, возможно, какие-то сплетни, то есть что-то было, знаете, такого плана негативное, потому что здесь все-таки тучи рядом, да, то, что вы как будто слышали какую-то информацию или слух до вас дошел. Здесь говорят, что это иллюзия, да, иллюзия. Сейчас посмотрим, в чем, чего касается, какой темы касается. Обида какая-то у вас идет на человека, да, который как-то хитро с вами поступил, то есть где, ну, возможно, оболгал вас, возможно, поступил с вами нечестно, да, по хитрости. Здесь было завершение отношений с этим человеком, либо завершение этой ситуации. Давайте посмотрим, по поводу чего касается эта тема. Дьявола, девочки, по поводу выбора. Да, здесь прояснится как-то. Смотрите, здесь как будто бы дьявол вас поставил перед выбором. То есть, возможно, вам предлагали, если это касается денег, какой-то, например, так скажем, нечестное финансовое получение каких-то денег, да, или какая-то работа, которая совсем, как скажем, нелегальная, да, либо это касается мужчины, который находился в паре или в браке, где, ну, проходили такие отношения нечестного плана, девочки, где вам нужно было делать выбор, то есть идти в это или нет, то есть выбирать путь по дьяволу или выбирать путь по честности. Смотрите, подсолнух — это карта чистоты, карта света, да, тепла, добра. То есть как будто бы у вас выбор между двух сторон, ангел или демон. Так, смотрите, так, интересно. Так, и что же иллюзии? Иллюзии говорят, что иллюзии спадут, розовые очки спадут. И что мы узнаем? Вот, откроется тайна, откроется секрет. Девочки, по поводу треугольника. Угу. Ну, все-таки, видите, тема... Так, треугольник закрылся. Вы узнаете новость, что если вы состояли в треугольных отношениях по дьяволу, да, то здесь вот эта ситуация закрывается. То есть треугольник окончен. Возможно, с той стороны, где, ну, там, мужчина у вас находился с кем-то другим или с другой девушкой. В зависимости, кто смотрит расклад, перекладывайте на себя информацию, да. Девушка или парень, в зависимости, кто смотрит. Говорят, что там треугольник завершился. Может быть такое, что и вы отошли, и тем самым разбили этот треугольник. Так. И кто стучится в вашу дверь? Мы же главный вопрос. Власть, подарок, стабильность и сила. Ну, здесь, смотрите, здесь говорят, что благодаря тому, что вы закрыли этот треугольник, да, скорее всего, с вашей стороны вы ушли и оставили, к вам приходит в виде подарка, смотрите, власть, то есть вы получаете то, что вы хотели, возможно, какие-то ваши желания, возможно, должность, да, по работе, повышение, возможно, продвижение какого-то вашего бизнеса, успех. Здесь именно лошадь, карта говорит о стабильности, когда все есть, и деньги, и благополучие в семье, и если вы, например, одиноки там или без парня, то здесь, по крайней мере, да, в будущем вы обретете своего истинного партнера. Здесь идет как подарок от Вселенной. Плюс также говорят, что вы обрели силу благодаря этому, да, что прошли этот урок с треугольником. Посмотрите, сильная женщина, да, мужчина, смотря кто смотрит, именно приобрели свою силу. Силу благодаря тому, что закрыли этот треугольник. Да, к вам придет эта ясность, что, ну, по поводу этой ситуации с треугольником, и вы получаете свои, так скажем, подарки от Вселенной.